Приветствую всех посетителей моего канала. И сегодня, друзья, мы поговорим о том, как же нам развести костер из сырых дров. Случилась с вами какая-либо беда, выбрались вы на берег после какой-либо катастрофы, раз, а дождь прошел и дрова сырые. Что значит развести костер из сырых дров? Вот эти дрова я вымачивал в ведре больше часа. Это не значит то, что вы берете мокрые дрова, накидали, раз-раз их подожгли, и они каким-то образом разогорелись. Нет. Развести костер из сырых дров, друзья, это значит достать сердцевину сухую. Смотрим, что какой бы ни был сильный дождь, дровину насквозь он не промочит. Но тонкую, да, допустим, связываться с тонкой не стоит, потому что, да, края вот сырые, что вы тут возьмете сухого? Поэтому, чем дольше идет дождь, тем берите дровину более толстую. Потому что даже если дождь промочит ее на сантиметр или на 2, все равно в сердцевине останется, друзья, сухая середина. Вот, смотрим. Вот мы достаем вот эту сухую сердцевину, и из нее, друзья, разводим костер. Поэтому, чем дольше идет дождь, друзья, тем ищите более толстые дрова. Если дождь прошел немножко, буквально полчаса, вы прекрасно разведете дров из тонких дров. Если же дождь шел, например, сутки или двое, ищите вот такое полено, которое он ни за что не промочит насквозь. Сейчас мы его разрубим, друзья, и посмотрим, что даже если бы дождь шел очень долго, все равно в середине остается вот очень много сухого. Это сухое мы, друзья, достаем. И из него разводим костер. В качестве эксперимента берем наше полено, более мелкое, и из вот этой сердцевины будем ее щепить и разводить костер. Поэтому думаю, что основной принцип, друзья, вы поняли. Что чем дождь идет дольше, тем дрова ищите толще. Чем дождь идет меньше, вполне можете костер развести из тоненьких палочек. Казалось бы, такой простой вариант, такой простой способ разведения костра, но вызывает очень, как сказать, много проблем. Как-то мои друзья поехали на рыбалку, и прошел дождь.
И они просидели там 2 суток, греясь в машинах, и не могли развести костер. Когда я им спросил, что почему вы костер не развели, они говорят: ты что, говорит, с ума сошел? Дождь же был, дрова сырые. А вот что им мешало, друзья? Добыть сухую сердцевину из дров и развести себе костер. Тут же, друзья, давайте поднимем еще один вопрос, что на природе люди привыкли разводить огонь с помощью поджигательной смеси или большого количества бумаги. Если же нет у вас бумаги, щепите дровины вот на такие лучины, и с помощью таких лучин сможете развести огонь. Потому что тоже бывают такие случаи, что выезжают мои знакомые на природу, забывают розжиг и потом бегают, ищут бумагу, чтобы разжечь костер. А все завернуто в полиэтилен, и разжечь костер у них, друзья, получается очень-очень с трудом и с большими нервами. А чтобы им мешало нащепить вот таких лучинок и из них разжечь огонь. Поэтому щепите лучинки чем тоньше. И получится, что вы из сырых дров развели, друзья, себе огонь. Мокрые части боковые не выкидывайте, ложите их рядом с огнем. Они у вас высохнут, и будут у вас дополнительные дрова. Друзья, кто не знает, для розжига используйте вот такие вот метелки. Когда у вас нету бумаги, нету смеси, делайте вот такие вот метелки, и эти метелки поджигайте. Потому что толстую лучину вы не всегда подожгете. А вот такие вот метелки очень даже. Ну, какую еще мы сделаем? Так, друзья, ну вот, нащепили мы из мокрых поленьев себе лучинок. Будем сейчас их разжигать.
Вот, друзья, у вас должны получаться вот такие вот метелочки. Вот такие вот метелочки. Которые вы используете для розжига. Ну что, сделаем еще одну. Для чистоты эксперимента. Если уже мы начали разводить костер из сырых дров, ну, давайте его разведем. Без всяких бумажек и розжигов. Так, друзья, собираем из них вот такой вот домик-домик. Домик-домик. Так, ветер дует, но ну что, дует, друзья, ветер, немножко нам сдувает, мешает проводить наш эксперимент. Мешает проводить наш эксперимент. Но мы его все равно проведем. Вот, друзья, напоминаю вам, что это полено, это дрова. Это, друзья, дрова из полен, которые лежали у меня в ведре с водой. В ведре с водой 1 час. И расщепив данные поленца, друзья, данные поленца, достав сухую сердцевину из них, мы развели себе, друзья, костер из сырых дров. Поэтому, если вы попадете в тяжелую жизненную ситуацию, друзья, вспомните данный урок, который поможет вам спасти ваше здоровье
и вашу жизнь. Вот, друзья, это наш костер из дров, которые пролежали в ведре с водой больше часа. Если все сделать правильно, мы получим себе самый натуральный костер из сырых дров. Спасибо за внимание, друзья. Пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал. Если кому-то помог мой способ, пишите. Буду всегда рад. До свидания. Вот как горит наш костер из сырых дров, друзья.